Татьяна Навка и Егор Бероев. У ребят большие проблемы были, у Тани с Маратом, потому что им заведомо ставили шестерки всегда. Вот за все, что... Это не очень правильно. Мне бы не хотелось бы, чтобы у нас так все было предопределено. Вот, типа там победительница, да, Навка, Нюме, вот, и Бероев там пришел тоже из предыдущего проекта. Я действительно, когда закончил предыдущий проект, я поставил коньки и про фигурное катание забыл. Ты жив? Да. Я тоже. Вот я что сделаю, вот. Все, тихо. Речь не идет о том, что будет какая-то победа. Другое дело, что меня мало волнуют эти оценки. Меня тоже? Абсолютно. Да. Мне важно, что мы придумываем интересные истории, нам нравится работать вместе. Мне очень комфортно, очень удобно, и интересно, и приятно. Да не, нормально. Мама! Отпусти. Ну что, хорошо так вот. К работе у него каждый раз идеи, костюмы, образы. Честно говоря, я впервые сталкиваюсь с таким профессионализмом. Татьяна и Егор сегодня будут кататься под песню, которую написал и исполнил Бруно Куле «Пух и перья» из фильма «Птицы». Какие они разные, две этих птицы на льду. И становится понятно, что для того, чтобы этой паре было интересно самим, Егору и Тане, чтобы им было интересно на льду, им нужно ставить сверхзадачи. И вот тогда, раскрывая образ, вот тогда им будет интересно показывать нам номер, как было интересно сейчас.
Да, к сожалению, вот выход из одной из поддержек был сорван. Так не выходит из поддержки. И, конечно, наверное, не додержал. Вот этот момент нам показывают. Не додержал. Чуть-чуть полоборота не додержал Егор. Жалко. И, естественно, судьи за это оценку снизили.